Камин некогда был одним из самых необходимых предметов интерьера, особенно в средней полосе земного шара. Строить и содержать роскошные камины могли только владельцы богатых домов, поэтому и сегодня этот предмет интерьера красноречиво свидетельствует о достатке хозяина. Назначение современного камин с древних времен служил для обогрева дома, и сегодня он не потерял свое значение. Для того, чтобы камин хорошо выполнял эту задачу, необходимо спроектировать его в соответствии со всеми особенностями дома. Доверить это можно только проверенным специалистам. Другая важная функция камина – эстетическая. Камин является полноценной частью интерьера и должен соответствовать его стилистике. За эстетику камина отвечает его портал, отделка которого производится в соответствии с требованиями стиля. Классика и дворцовые стили в разной степени для этих направлений свойственна помпезность и изысканность. Поэтому для каминного портала используются огнестойкие природные материалы. Классикой жанра является натуральный мрамор или гранит, полированные до блеска или с матовой текстурой. Для дворцовых стилей камень может быть украшен резьбой, инкрустацией и лепниной. Характерный элемент классического камина – витиеватая кованая решетка, которая защищает пол помещения от мусора и копоти. Этнические направления в современном деревенском доме камин также имеется и является материализованным символом семейного очага. Для отделки портала используется преимущественно грубый камень, передающий самобытность деревенского интерьера. Не исключено использование художественной ковки, но в этом случае она более лаконична и незамысловата. Современный стиль камин в этом случае также может быть гармоничной частью интерьера. Дизайн домашнего очага тяготеет к минимализму, однако в стиле эко и других тематических направлениях часто встречаются камины из булыжников или дорогого полированного камня. Характерным элементом современного камина является стекло, которое исключает проникновение копоти в дом. Особенности конструкции в современном дизайне очень востребованы встроенные в стену камины, которые позволяют экономить пространство. Тем не менее, традиционный камин с полкой, для изготовления которой может быть использован акриловый камень, не менее функционален. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!